Так, мы в лесу по грибы. Здесь так много каких-то цветет. Что за растения, не могу понять. Сначала подумал иван-чай. Ну, вроде как не совсем похож. Цветочки как эти, как собачки. Просто весь лес в этих цветочках. Птички поют. Вообще класс. Так, это у нас непроходимая дорога, значит мы по другой.